Я возле палацу. Ми обурені без діяльності уряду, інших державних установ, та не можемо стояти осторонь цього свавілля. А також допустити прохід російських вантажівок, тому що тому змушені вдатися до мирної громадської акції протесту у зв'язку у зв'язку з чим просимо вас звернутися до Верховної Ради Кабінету міністрів з питанням прийняття рішення про тимчасову заборону в'їзду російських вантажівок на територію Харківської області. Вимагаємо негайно ввести санкції щодо Російської Федерації забруднення транзиту, перевезені через територію України вантажних автомобільних та залізничним транспортом, що належить Російській Федерації. Письмо передадім, я думаю, це не є проблема. Подождіть, подождите. подождите. Представтесь, пожалуйста. Старший сержант полиции Николаевич. Это самое, кто у вас старший, кто у вас начальник непосредственный, который, ну там, ну Начальник здесь начальник здесь, Начальник не здесь непосредственный мой. А где? Кто? Мы вот. можем зайти до примещения. Я, вами... вот. Я же вам еще раз объясняю, позвоните, пожалуйста. Мы в администрации, мы не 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 нарушаем. Обязаны. Послушай, есть Конституция, законы. Вот а вызывайте права. своего начальника. Вы, вы, можете... Вызывать нельзя. Вызывайте своего начальника. Вызывайте своего начальника. Могу... Журналист, можете пропустить хотя бы сюда? А что нельзя? А а не чё, нельзя? Стоп, вы, вы, вырежьте препятствия стороны. Это публичные... Я вижу у вас сумка. Мне надо посмотреть, что у вас в сумке. Обойдите с той стороны, Нет, через сканер. Хотя бы. Вас пускают или тут... Журналистов пускают. Только снимать запрещено. Смотрите, что, запрещено. Все вопросы через пресс-службу. Все нормально. Вы вы... Мы, три Мы человека, должны, должны, вы... должны были пройти к губернатору Ранина, дать ему письмо. Все, Вы отстраиваете какой-то цен есть есть, вот стоят коробки, в которые вы можете опустить свое письмо, и оно попадет крайне. Ага. Попадет очень да. хорошо, если попадет. Зачем вот этот цифр? Зачем вот этот цифр? Подождите, вот подождите секунду. Давайте поговорим. Вы, вы готовы общаться, мы готовы общаться. Мы готовы общаться. Но ломать сейчас не будет. Кто поломал? Кто поломал хоть один турникет? Зачем? Не не кто поломал хоть один? А, а зачем вы говорите? А мы выезжаем. Губернатор к нам не вышел. Он очень занят, у него совещание и так далее. Нас сюда как не пустили. Не Юра, нас да. сюда не пустили. Я хочу обратить внимание на эти красивые дорогущие парапеты, на новую построенную будку. Это построено для того, чтобы сюда зайти можно было через пресс-службу, советников, пятых, десятых, записаться и все остальное. О. Кого? Не в суд подойдите. Пожалуйста. Перестаньте. Девочки, мы можем выйти, что нормально в канцелярию войти? Там может. Да ладно. Да, это обычное отношение Мы для это вы, вас зарегистрируйте, смотрим эти данные, копируем за штабом. Хорошо. Из-за того, что очень важная мыщем задача, мы решили, как бы лично передать это ранее. Все. Точка. Три человека. Все. Если они считают, что здесь режимный объект, пожалуйста, люди спокойно могли там сами хоть пролезть через эти все сканеры и все. Вопрос бы просто решился, не стоило выйти на яйца. Они вот, вот этот цирк устроили, ну я не знаю зачем.